Привет, друзья! Вы на канале Путешествие вкусно. Сегодня мы в Бангкоке. Покажем вам тот Бангкок, который вы никогда не видели. Надеюсь. Ну а кто видел, просто повторите свои знания и окунитесь в эту атмосферу. В этом видео мы вместе с знатоком города Бангкок №1 в мире Антоном Дреничкиным посмотрим город, побываем в китайском и индийском квартале, побываем в мишленовском ресторане, попробуем много нового и интересного, завтрак у сикхов, ну и много чего еще. Давайте, ребят. Один сюда, трое сюда. Итак, смотрите. Таиланд чуть-чуть побольше Франции, чуть поменьше Испании. Население 72 миллиона и 4 миллиона гастарбайтеров. 55% это тайцы. 25% это лаосцы. Лаосы, Таиланд, как Россия, Беларусь и Украина. Ну, то есть я понимаю лаосский язык процентов на 60. А вы говорите на тайском? Я переводчик. 15% это китайцы. Значит, китайцы, они уже там 5, 6, 7 поколений здесь живут. Они не говорят на китайском языке, они забыли. Но они держат 60% денег Таиланда. Про них анекдоты рассказывают, типа как у нас еврейские анекдоты, я переводил их. Антон, один анекдот сможете рассказать? А тут все то же самое, там все, вот, любой еврейский анекдот придумывают, то же самое. Вот меняй только слово еврей на китаец. Следующее это 2% оставшихся. Вот это самое интересное. Первое это горные племена. Они раньше выращивали опиум. Сейчас опиум вырубили здесь. Это район Золотого треугольника, вот, где Мьянма, Лаос, Таиланд сходятся. Завтра мы туда едем. Все вырубили опиум, разрешили опиум выращивать для себя. А на полях нельзя. И такие, они всю жизнь выращивали. Говорят, что нам делать? Говорят, а выращивайте кофе. И Таиланд стал сейчас одной из кофейных столиц. Они же макадамию, по-моему, выращивают. Немножко совсем, в основном кофе. Но то, что они показывают... Очень мало. Я просто ездил очень много. В основном кофе это процент, наверное, 90 кофе выращивают. Чаек еще чуть-чуть. Чаек китайцы делают, не горные Китайцы, племена. да. А второй это индусы. Индусы делятся на два типа. Первый тип это индусы-индуисты, похожие на сочинских армяне. Это, знаете, такой запонки на рубашках, причесанный, рубашечка, побритый. Да. Короче, они костюмы шьют, вот эти все стоят, продают. Они, по-моему, афганцы еще. Ну, афганцы шьют, ну, в основном индусы большинство. Афганцы есть, но афганцы больше занимаются этим, камнями. Именно в Бангкоке. Следующее, что у нас, это индусы-сикхи. Это в тюрбанах с бородами. Это солнышки, лапочки, зайчики, вы сейчас в них поймете, вы влюбитесь в них. Мы сейчас с ним едем завтракать. Сикхи — это такие дядьки в тюрбанах с бородами, 550 лет назад возникли. В богатой индуистской семье родился мальчик, горе в семье, непутевый абсолютно. Это официальная его биография. Работать не мог, учиться не мог, такой в облаках витал. А потом спрашивает, а что мне с соседними мусульманами нельзя общаться? Он говорит, ты же брахман, ты не можешь. Он говорит, блин, а что люди воюют? Ну, он такой, знаешь, короче, абсолютно непутевый сын, который ничего не мог делать. В итоге 18 лет уходит из дома, начинает изучать все религии и понимает одну простую вещь. Люди не читают книг. Он понимает, что надо людям помочь. То есть основное он понял, что люди не читают книг. И он совмещает индуизм и ислам вместе, и получается религия сикхизм. Вдумайтесь, в исламе одно божество, оно никак не изображается, там даже нету имени у Бога. По Корану 99 имен Бога, и все неправильные. Почему? Мы своим скудным умом не можем понять величие Бога, его масштабность. А в индуизме 1000 божеств. Итак, что получается? У них есть в сикхизме единый Бог, большая толстая книжка и 10 пророков. Но в этой книжке написано, все религии равны и нельзя вести миссионерскую деятельность. Я никогда не верю религиозным людям, что все религии равны. Никогда не поверю. Я поэтому всегда проверяю. И в итоге, когда у меня накапливаются вопросы от туристов, которые я не могу ответить, я приходил к ним в офис и говорю, вот у меня уважаемый список вопросов есть. Они говорят, зачем тебе это надо? Я говорю, вот так и так, работаю с туристами. Все, ладно, отвечают. Я говорю, а зачем вы меня это спросили? Они говорят, мы должны удостовериться, что мы не ведем миссионерскую деятельность. Все, 5 баллов сразу. Они говорят, в нашем храме можно делать все, что угодно. Читать намаз, креститься, все, что угодно. Поэтому обратите внимание, вот мы пятером зайдем, на нас никто не будет обращать внимания. Почему? Потому что у них прописано, все равны. Следующее. У них прописано в книге, как надо работать, прощать должников, давать деньги в долг. Какую наценку на товары надо делать. Короче, все прописано. В общем, про ценообразование все. Да, и из-за этого, несмотря на то, что их всего лишь 2%, в Индии 25 миллионов.
Лонгти, они держат 60% денег Индии. Серьезные ребята. Выходим. Так, сейчас у нас будет квест найти одежду. Пойдемте. Пока еще все закрыто. Да, воскресенье, на это может потратиться, просто у них нету в храме одежды. Они скажут, ну, одевайтесь тогда это, а мы должны завтракать там. Смотрите, мы сейчас находимся на границе индийского китайского квартала. Это вообще граница двух цивилизаций. Почему мне эта точка нравится? Вот она объясняет мышление индусов и китайцев. Китайцы, помните, я говорил, их 15% населения, они не говорят на китайском, но они держат 80% денег Таиланда, 80%, почти все. И эти деньги находятся вот тут, в Чайнатауне, не конкретно здесь, там есть просто район, где головные офисы заводов. Китайцы практически, они говорят, нахрена красить, если через год будет все опять плесневелое. Эти деньги, это время своей жизни, которое ты потратишь на зарабатывание денег, на краску и на, как сказать, на работу на это, лучше потратить на бизнес. Поэтому китайский квартал не будет никогда покрашенным. Зачем? Они говорят, не понимаем. Будет обшарпе. Но деньги все равно, все бабки Таиланда здесь. А индийский квартал, он покрашенный. А вот это самый длинный рынок Бангкока, он длиной 1,5 километра, шириной 3 метра. Поэтому те, кто несколько дней в Бангкоке, я всем рекомендую этот рынок полностью пройти. Он очень интересный. Видите, зеленый баннер, занавеска такая. Дом шириной 3 метра. Ну, то есть кровать поставить можно параллельно, перпендикулярно. Вот сейчас как раз вы видите, что это такое практичность. Идем. Вот этот домик шириной 3 метра. И посмотрите, у них 3 семьи живет в этом доме разных. Одна секция, одна семья, видишь, 3 двери. И у них каждый сантиметр поверхности занят. Это не балкон, где, знаете, одна лыжа лежит 10 лет, еще какая-то хрень навалена, которую на дачу потом свозят. Здесь реально все занято. Поэтому, когда меня спрашивают, что такое Чайнатаун, я говорю, вот это Чайнатаун. А вот это храм сикхов, куда мы сейчас идем, вон он выглядывает. Итак, сейчас мы заходим в переулок в индийский. Здесь уже как раз такое, это самая такая махровая Индия здесь. То есть запахи, все, что связано с Индией, сейчас увидите. Вот, а еще есть такие приколы в индийском квартале. Вот, например, есть ржавчина, вот она. Это они жуют такой орех, он содержит алкалоиды кофеина, близкий по составу к кофеину. Ты когда жуешь, они немножко каплю извести еще, они становятся растворимыми, через рот идут кровь, и эффект как двойной эспрессо. Слюна становится кирпично-красного цвета. Это и они вот бетель? Бетель, да, и вот они вот это все плюют, это сейчас все заплевано здесь будет, сейчас увидите. Если бы это был бы будний день, мы бы здесь пройти не смогли, мы бы вот так шли, вот так. Поэтому сегодня радуюсь, у нас сегодня такая лайтово будет, хорошо все. Да, какой интересный здесь товарооборот. Оно, Да, считай, это самый большой рынок тканей, поэтому, естественно, весь город ходит сюда. даже так. Ну, Чатучак тоже ходит, но Чатучак он больше уже туристический, поэтому тайцы ходят туда поприкалываться, потусоваться, мороженку поесть, а закупаться вот именно вот в таких местах они ходят. Итак, смотрите, товарищи, идите сюда, объясняю. Смотрите, это самые эргономичные штаны в мире. Во-первых, они из ткани есть такой сделаны, которая просвечивается. Она очень дышащая, в ней не жарко. Ее невозможно порвать, стереть. В общем, я в этих штанах по России езжу автостопом таких. Дальше. Смотрите, какая мотня. Можно ноги поднимать как угодно. Дальше. Эргономика. Вы просто даже наклоняться не надо. Раз, и у вас рука в кармане. И тут молния, а тут нету молнии. То есть все очень прикольно. На любой размер. 160 бат. И вот как раз храм сикхов, куда мы сейчас идем. Вон наверх, посмотрите. Палата тоже золотом кроют. Так, ладно, давайте дальше. Значит, помним, да, все религии равны, нельзя вести миссионерскую деятельность. Я объяснял, как это выглядит в жизни. А потом они говорят, ну, обычно религии разделяются через какое-то время. А что делают раскольники? Убивают друг друга. Они это предвидели. Потому что 500 лет назад это все лишь было. Они все религии остальные изучили, поняли, что надо это как-то решить вопрос. Как они решили с этим вопрос? Последний пророк, то есть он был через 250 лет после основания религии. То есть за 250 лет было 10 пророков. Каждый там по 20-30 лет правил. Он говорит, я был последним, я больше не буду никого назначать. А люди такие, как? Ну, должен быть лидер. Он говорит, а мы вам книжку написали. Инструкцию. Книга вот эта, большая. И книга будет вашим последним пророком на всю жизнь. А раз она пророк, значит она живая. А раз она живая, ее укладывают спать, ее будет личный охранник, личный опахальщик. Они еще думали, как объединить людей еще больше. Говорят, а молитесь как хотите в нашем храме. Вот что угодно, то и делайте. Там читайте намаз, там креститесь, простирание тибетские, что угодно. Бог един, как угодно. А потом говорят, а давайте еще всех накормим. А так как денег у них много, то они в больших храмах в Индии могут кормить до 10 тысяч человек в сутки. В одном храме, каждый день. В Бангкоке 300-500 человек кормят.
То есть, если нет денег, можно прийти Да. и, собственно, перейти. Да, 2 храма сикхских есть. То есть вы уже 2 места знаете, где бесплатно поесть. 384 буддийских монастыря в Бангкоке. В каждом монастыре в 7:30 утра можно бесплатно поесть. А еще есть 7 точек, куда офисные работники, делая добрые дела, кормят бомжей. И они приносят по 200 комплектов ланчбоксов. Еще 7 точек в Бангкоке, где тоже можно бесплатно каждый вечер взять еду. И опять же, это же объединение людей. А так как все могут сюда заходить, поэтому еда должна подходить для всех религий. Она и кошерная, халяльная, и постная, и веганская, поэтому мяса там нету. Вот, теперь смотрите, женская часть сдает туда обувь. Храм чистый, без проблем, будем босиком ходить. Вам могут выдать номерок, могут не выдать. Свою обувь ты узнаешь. Все, сдавайте обувь, встречаемся здесь. Да, сикхи тянутся к учебе, к образованию, они школы хорошие открывают. Они говорят, надо размножаться не количественно, а качественно. Просвещенные люди. Очень просвещенные, поэтому лифты в храме это нормально. А сейчас, смотрите, мы послушаем, как они поют, посидим, потом пойдем есть. А потом книжки смотреть, где спят. Итак, смотрите, женская часть. Тетенька, видите, в красном? Прямо садитесь рядом с ней. Сейчас, тетенька, видишь, в красном? Рядом с ней садишься. А то, что на синем фоне, это то, о чем они поют. А посередине пророк лежит, его обмахивают. Пойдем. Вот там лежит пророк, чтобы его обмахивали. А вот там поют, то, что, о чем они поют на английском языке. Да, музыка завораживает очень. Прям можно медитировать часами. Но голод не тетка. Здесь столовка, еда хорошая, она адаптированная. Мы сейчас идем мыть руки, потом берем поднос, накладываем еду. Но есть одно правило, какое? Вы должны все съесть. Не размазать, вот как у меня бывают люди такие, ой, я не могу есть. Я говорю, наложил, жри. Это еда на пожертвование, выкидывать нельзя. Поэтому берем столько, сколько съедим. По чайной ложке возьмите, если не уверены. Еда не острая, она вкуснейшая, она адаптированная, все замечательно. Надо, возьмите добавки. Второй вопрос. Масала чай, знаете, что такое? Чай с молоком со специями. Отлично. Лепешечка из ржаной муки. Рис чуть-чуть там с овощами. Попробую, как Антон, по его методике. Сладкое, это вкусно. Чуть-чуть попробую. Бери, да, аккуратно, очень горячие. Я понемножку беру вам. Вот сюда садись и на нас смотри. Ваше здоровье. Сейчас мы заходим в район, где пророки работают. Как работают? Пророк должен вещать. Вещает он через человека. 20 минут свободного времени есть перед работой. Вы идете, заходите в помещение, смотрите, открываете книгу, смотрите в графике, кто закончил на какой странице последний, и начинаете с этого места читать. Потом записываете, где вы закончили, идете работать. Пойдем. Значит, здесь находится рабочий кабинет у пророков. Сейчас заходим тихо. Вот он сидит, читает. Можно про себя вслух, медленно, быстро, как угодно. То есть он просто пришел, через 20 минут он пойдет на работу, и придет следующий чтец. Это пророк вещает. А они по расписанию тут записаны? Нет, они не по расписанию, они записываются, где закончил. Здесь спальня, всех и комната для медитации, потому что они говорят, можно придраться, что ты 2 перстами молишься или 3. Это проблема. То есть за это убивали. Да? А придраться, что ты неправильно медитируешь, нельзя. Так вот, это комната для медитации. Это спальня. Вечером эти все книги относят сюда спать. Они наверху лежат или под одеялом? Под одеялом. Тут уже лежат книги, просто еще больше относят вон туда. Вот относят. Это их обмахивает. Это обмахивает. А это бывает иногда праздник, когда надо 100 книг вынести. Тут нет 100 книг. Они есть вот здесь. Здесь находится казарма. 165 кроватей. Казарма для книг. Такого я еще не слышала. Для пророков. Итак, товарищи, мы сейчас идем 7 метров через реку.
И переходим в другую цивилизацию. То есть мы вот там начинали, где мост. Вот там мы начинали сегодня. Сейчас мы идем. Чайнатаун. Да, и начинается Чайнатаун. Теперь смотрите, резко все меняется. Там движуха, какая-то музыка, а тут вообще ничего нету. И дом шириной полметра. Ого. Он клином. То есть он там 3 метра. То есть он клином идет. А, это вот этот дом, про который мы вначале, да? И теперь смотрите, здесь ювелиров полно сидит, поэтому муралы вот эти все, граффити. Здесь ломбарды. Вопрос, почему здесь роликсы? Притом хреново распечатанные. Вот, видишь, с такими прямо совсем пикселями. Потому что они реплики делают. Нет. Южные итальянцы, китайцы в Таиланде, еще немножко тайцев, они вкладывают деньги в роликсы. Потому что, а если, например, в России роликсы дашь ломбард, у тебя цена в 3 раза упадет. Почему в Rolex, а не в Patek Philippe? Ну, Rolex это уже как бренд, его все знают. Это уже пошлый бренд. То есть это такой тяжелый люкс. Это не то, что тяжелый люкс, это то, что вот все знают. Rolex знают все, Patek Philippe только знают избранные. А Rolex, понимаешь, это уже вот у кого-нибудь спроси, все везде Rolex. рэперы, все вот это вот. Короче, если ты сдаешь Rolex в ломбард в России, у тебя в 2-3 раза упадет цена. А если сдаешь Rolex в ломбард в Таиланде, на 5-10% у тебя упадет. Потому что у них такой объем роликсов крутится, что смысла нет 2 раза падать. Потому что они постоянно, у них из-за объема большого маленькие такие... Маржа. Да. Такая вот экономика интересная. Когда вы заходите в магазины в антикварные в России, что будет там? Скупаем монеты, медали, книги, предметы старины, бронзу, керосиновые лампы. В Таиланде все то же самое, только это реклама ювелирного магазина. Вот что у вас кажется самое странное здесь, вот на этой фотографии? Ну, алкашка. Ну, алкашка, понятно, они в антикварных магазинах скупают дорогую алкашку. Да ты что? Да. Все странно. Нет, давай, вот что вам кажется совсем Ну, странным? джель вроде как. Ну, это китайский фарфор. знаю, что это. Вот. Грибы. Смотри, нет. Короче, написано, Волосы? мы берем в аренду амулеты, потому что все, что связано с Буддой, продавать нельзя, берут в аренду. Я сходил в магазин, где продают Буд, потому что пишут, говорит, мы не продаем, покупаем, мы в аренду берем. То есть это формулировки изменены просто и все. И в декларации, в этой, как называется, в бумажке, В чеке, в там квитанции. написано, что ты берешь в аренду и депозит. А это называется пузыри больших рыб. Плавательные. Короче, есть пузыри, есть рыбы, которые 200 метров на глубине плавают. У них толщина пузыря будет вот такая стенок, ну 200 килограмм давления. Поэтому пузырь вот такого размера, они разрезают, если эту рыбу поймать удастся, расправляют, сушат. Получается вот такой толщины лепеха из коллагена. И она стоит до 30 тысяч долларов один пузырь. Он вот такого размера может до 30-ки стоить. И он с годами становится только дороже. Вопрос, куда он нужен? Объясняю. Есть у тебя любимая невестка, родила ребенка, надо суп из коллагена ей давать в течение пару месяцев. Не обязательно за 30 тысяч долларов, можно за 500 долларов. Старики есть. Отлично, родителям такой супчик надо делать, чтобы суставы восстанавливались. Так вот, китайцы вкладывают деньги в пуэр и в рыбные пузыри. И вот эти рыбные пузыри мы тоже посмотрим. Так вот, вот это реклама антикварного магазина. Я всегда ношу, потому что оно слишком... То есть амулеты, алкашку, рыбные пузыри и китайский фарфор. Смотри, сколько у них с религией связано. На холодильнике алтарь, здесь алтарь даосский, здесь китайский, здесь внизу. То есть раз, два, три, четыре и 5-й алтарь предков. Помните, был китайский алтарь желаний? Мы к нему подошли, только уже к другому. Ну, такой же типа, только в другом месте. Написано наверху, все, что ты захочешь, ты получишь. Запоминаем эту фразу дословно. Все, что ты захочешь, ты получишь. Вот 2 строчки. Здесь пожелание счастливой, богатой жизни по бокам. Здесь собраны все божества, духи и даже тайского короля Раму 9 запихнули. А еще я видел Иисуса на кресте и Деву Марию. А китайцы еще 5000 лет назад сказали, что желание много, радость одна. То есть неважно, вы хотите квартиру на Кутузовском купить, диплом Кембриджа защитить или кредитный iPhone расплатиться. Да, есть еще люди, кто кредитный iPhone берет. Это триггеры. А радость у тебя всегда будет ощущение одинаковое. Почему? Потому что это всего лишь гормоны выбрасываются в кровь. А что триггернуло эти железы, неважно. Так вот, желание много, радость одна. Поняли смысл фразы? Следующее. Приходит, например, директор магазина с тканями сюда, там китаец, таец, полукровка, не суть важно, который в теме. Он не просит у духов, дайте мне клиентов, чтобы все скупили. Он концентрируется на радость, которая у него возникнет, когда к вечеру все скупят. А радость концентрирует, смотрите, 3 пальца, вот солнечное сплетение, 3 пальца выше солнечного сплетения, вот из этой точки сердечной чакры. Вот вы стоите с благовонными палочками вот здесь, вот так вот. И из этой точки у вас должна радость наполнить все ваше тело, вот растечься, чтобы ваши мурашки пошли. И вот наполнившись этой радостью, вы начинаете рабочий день. Я вам за 1,5 минуты объяснил марафон желаний. Они говорят, можно без алтаря это делать. Утром проснулись, 10-15 секунд почувствовал вот эту вот радость, наполнился радостью, полностью желаний, начинаешь рабочий день. Они говорят, вы иностранцы немножко неправильно мыслите. Вы мыслите
инструментами. Инструмент это что? Маркетинг, чиновник, взятка, лицензия, еще как-то. Говорит, как там все вот так вот сделать, говорит, это инструмент. А мы мыслим так, бизнес делаем так, надо через год, чтобы в месяц было $100 000 чистой прибыли. Мы на это концентрируемся. Поэтому они говорят, вы иностранцы, если не умеете на радость исполнить желание, нет у вас этой практики, не было. Придумайте себе план на месяц. И придумайте, какая будет радость. А если у вас оперативной памяти в голове хватит, придумайте на полгода план. Все, с этим разобрались. Теперь второй, который они обычно в паре идут. Тут написано «Тен дан фуму». Небо, земля, отец, мать. Небо нас поет, земля нас кормит. Они заботятся о нас так, как заботились наши родители о нас. И вот здесь ты благодаришь небо и землю за то, что она все вам дает. Смотрите, вон вы в Таиланд приперлись, значит, у вас неплохо небо и земля вам все выдает. Итого, когда вы здесь сконцентрируетесь, вы ставите 3, 3, 3, 9 палочек, сюда ставите 5. 9 плюс 5 сколько? 14 палочек сейчас я вам выдам. Почувствуем все китайцы. Мы пройдем По 14. тренинг личностного роста по-китайски. Вначале делаем вот так, чтобы они ровные были. Все, сделали. Берем за середину белым концом вперед. Поджигаем отсюда, разгорается. Задувать нельзя. Почему? Потому что религия. Сказали нельзя, значит нельзя. Разгорелась. Вот так трясти не надо, потому что вы прожжете штаны. Вот так аккуратно. Разбили огонь. Смотрим, все дымятся? Не все. Еще раз поджигаем. Сбили, смотрим, все дымятся. Концентрируйся. Вот так, как угодно. Наполняешься из этой точки радостью, исполненностью желания. Либо общей радостью, либо придумай себе план на полгода. Я думаю, оперативки у вас в голове неплохо хватит. Раз, наполнились. Мурашки пошли, все. 3, 3, 3, 9 палочек. Небо, земля, отец, мать. Поблагодарили небо и землю, что у нас все есть, все, что надо. Поблагодарили. 5 палочек. Все. Так, все разгорелись, да. Тряхани один раз. Смотри, все горят. Вроде все. А вот одна не горит в центре. Вот 2 не горят, иди подожги еще. Так вот, представляете, они так думают столетиями. Это у них практика уже столетиями идет. Поэтому представляете, как китайцы относятся к жизни. Так, Сконцентрировалась? сконцентрировалась. 3, 3, 3 ставь, по 3 палочки туда. Прямо по 3 сразу ставь. А это небо и землю поблагодарила, что они как отец, мать заботятся. Небо, земля, отец, мать. Поставила. Все. Поздравляю, вы прошли тренинг личностного роста, постановки целей, материализации желаний. Да, вот это и есть Чайнатаун. Смотрите, вы многие наверняка ели вот эти шашлычки, но никто никогда не ел яйца кальмаров. Ой, а можно Яйца попробовать? Так вот, мы их берем, мы сейчас к обеду набираем вкусняшки. У нас будет главная церемония религии фудизм. Значит, что мы посмотрим? Сейчас посмотрим вот эти пузыри рыбные, которые по 5, по 6 тысяч долларов. И посмотрим всякую жрачку интересную. Так, хурму сушеную, кто хотел брать, берите. Хотел кто-то, да? Очень вкусная. А где она здесь растет? А она не растет, она из Кореи. Да. А вот черешня здесь стоит безумных денег. Она стоит вон по 750 бат, это 2500 рублей почти. А не растет черешня здесь. Ее доставить надо дорого. Все, купили, да? Поехали. Следующее. Вот эти вот шкурки, это пенка соевого молока. Она очень плотная, как ткань, ее сушат. А если ее свернуть трубочку, когда она влажная, будет вот такая штука. Из нее делают салат со спаржей. Знаете корейский салат со спаржей? Вот. Наших широтов. Дальше. Это гинка белоба. Ее Это чистят. для мозга. Да, это для очистки сосудов мозга. Это дерево, на которое растут такие зернышки. У них желтая сердцевина, вот ее употребляют. Это семена лотоса. Вот это Да, из них кашу варят. А вот это пузыри рыб, только не глубоководных, не жареных. А вот это жареные пузыри рыб. И там некоторые пакеты стоят по 250 долларов. А вот смотри, вот эти шкурки, они стоят по 3, по 5 тысяч долларов. Это тоже пузыри эти, да? Я же тебе говорю, это глубоководных рыб. А это жареные пузыри рыб. А это что это такое? шпинат. Это капуста. Вкусная? Квашеная, острая. Дальше это ростки бамбука. Маринованные. Это тоже пузыри рыб, только и вот это куски пузырей. Короче, это только недорогих. Так вот, это, значит, гинка белова чищенная, это маринованные утиные лапки, это ростки бамбука, это соленые желтки утиных яиц, а это подделка под рыбу веганская. Вот это прикольно, наверное, соленые Мы попробуем, желтки. мы все попробуем. Это инь-янь, видишь, инь-янь. Как инь-янь. Это внутри жареный лук, порей. И это ставится на середину стола для умерших родственников, потом съедается. А теперь смотрите.
каша из семян лотоса и вареная колбаса. Это из рисового теста делают как бумагу, фарш заворачивают, на пароварке варят. Но нам интересно не это, нам интересно... Это китайский фастфуд, самое прикольное за $2, что можно здесь купить. А, там рис? Там есть все. Там есть гинка белоба, соленые желтки утиных яиц, каша из семян лотоса, там вообще все есть. И даже про нее в Википедии статья большая, даже на русском есть. Это очень известная штука в Китае. А как она называется? Джуанзы ее называют, но по-тайски бадянг. А вот это шкварочки наши. Ой, вот это я люблю. Да, я тоже люблю. Колосой они добавляют. Я так люблю. Шкварки же самое вкусное, что можно. Дальше, а вот там вот суп из пузырей рыб, только недорогих пузырей. А это, товарищи, это сушеные морские гребешки. Мясо морских гребешков. Стоит дорого. Мужик сидит вон с белой рубашки, у него сзади плавники акул желтые. А над плавниками такие шкурки. Это как раз под 2-3 тысячи долларов стоит пузыри рыб. Ой, а это что такое? Это кабачок местный. Да ты что? Не то, что у нас, которые осенью раздают, да? Да. Так, это бульон, это аперитивчик такой, он с черным перцем, аккуратно. Ваше здоровье. Ваше здоровье. Вот, это яйца кальмаров. Очень вкусный бульон, просто потрясающий. Яйца кальмара. Яйца кальмаров пробуйте. Интересно как. Так, товарищи, хорошо. Короче, смотрите, вот за это они получили Мишлен. Мы дербаним вот эту хрень. Объясняю, как это все естся. То есть надо раздербанить. Мишлен получила то место, где... Ну вот это, именно вот за этот омлет они получили рекомендацию Мишлен. Смотрите, как это естся. Берется вот так вот. Берется одна вот эта штука и естся. Устрица, да? Да. Никита, Смертельный номер. твой выход. Это реально вкусно. Это омлет мягкий, вот это тоже. Это мишленовский омлет. Ну, короче, Оттуда же, и да? то, и то, да, это оттуда же все. Это уже поплотнее субстанция. Это прям вышак. Вашан. Вышак. Смотрите, вот это, она немножко островатый соус, поэтому можете вот эту жижу коричневую брать. Главное, перец острый, будьте внимательны. Перец не надо, вот этот зеленый класть. Нам как раз надо. Хорошо, кладите. Я предупредил вас. Мое дело предупредить. Соус обязательно чили. О, сквид был YouTube. А это желе из куриной крови. Гематогенка. Ребятушки привезли самое главное. С Ну, сычуанским перцем. можете сами, можете отсюда прямо. Да. Я себе немножко отложу просто, а дальше чтобы это мне не тянуться, потому что сейчас будет еще куча всего дел разных. Вот, а дальше просто берите, сами макайте. Давай. Это с сычуанским перцем, да? Да. Горячо. Специфически дает вкус перец, но он специфически интересный. Он сычуанский. Ну, вот я наконец-то знаю, что такое сычуанский перец. Хрустящая фасоль. Вот эта штука как естся. Раз. И макают сюда. Это сладко-острое, но не сильно. Не сильно острое, вот такая. А начинка там макарошки, рисовые, Тофу, грибы, грибы, овощи морква. и капуста. Вкусные такие, качественные спрингроллы. Так, ну что, гинго попробуешь? Что же это такое? Никогда не пробовала. У меня сейчас будет гинка еще. А это вкусно. Итак, Смертельный номер. не, еще не смертельно. У нас еще черных яиц не было. Это называется пандан. Вот это лист. Из него делают зеленый крем. Если в 7-Eleven видели булочки с зеленым кремом, это и есть пандан. И вот тут сейчас будет самое вкусное. Смотрите, я просто покажу сразу, что надо есть, и я всем по кусочку выдам. Самое вкусное это вот эта сладкая свиная колбаса. Она дорогая, поэтому один маленький кусочек.
соленые желтки утиных яиц. Сейчас мы вот это, поэтому тоже по кусочку. То есть это тут получается этот энергобатончик. Да. Раз. Зарядка на весь день. Сделай вилочку, уберите. Дальше, гинка белоба. Раз, давай чистим, Никита, мозги тебе чистим. И Ане почистим мозги. Всем сейчас почистим мозги. Мне Держи. тоже надо. Мне форматировать. Вот, сейчас еще одну гинку. А это каша из семян лотоса. Итак, все по гинкобелобины съели. Дальше, а здесь, смотри, здесь сухие креветки. Здесь что? Свинина. Здесь арахис. Короче, можно Чего поковыряться. начать? Что угодно. Короче, все вместе или все по отдельности надо пробовать. Как угодно. Как больше рецепторы разорвет в роте. У каждого разное. Не могу советовать. Ну ладно, все вместе попробуем. Ничего отторгающего, просто такой питательный десерт. Без ярко выраженного чего-то. Сколько такая стоит, эта тушечка? 50-60 бат. 150-180 рублей. Пастила из свинины. Прямо руками бери. Можешь тоже взять, можно на двоих вам. Сладенькая, жирненькая. Перца не хватает. И оно может полгода храниться без холодильника, и поэтому его называют столетние яйца. Никогда не пробовала. Мечты сбываются. А оно прям как будто бы прозрачное. Оно желейное такое. А вот если бы я вам всего это не рассказал бы, и просто закрыл бы вам глаза и дал бы попробовать, вы сказали, яйцо вареное. Прощайте скалистые горы. Яйцо с небольшим привкусом. Старостью. Белок прям... Ну Желейный. как белок, желейный такой. Так вот, нам немножко наврали в рекламе, потому что если бы сказали название карбамида такое, какое должно быть, ни один бы человек бы этот дирол бы не покупал. Потому что другое название карбамида – это мочевина. Мочевину как раньше получали, понятно, из названия, сейчас химическим путем. Поэтому дирол с мочевиной ксилитом как-то странно звучит. А по-тайски эти яйца называются, как они назывались в древности. В 7-Eleven заходите, продаются эти яйца в упаковках, написано на ценнике «яйца лошадиная моча». И вот эта штука безумно вкусная. Значит, это сахар-сырец, а вот эту штуку берите кусочек и сахар-сырец. Немножко так магните, и все, ешьте. Это желе из специальной травы, говорят, витаминов много с минералами. Вот прямо бери целую, да, вот так прямо можно, да, вот так вот ломить, и сахар-сырец, все. Послевкусие есть. Спасибо. Сразу ничего не чувствуется, а есть послевкусие. Какой-то шоколадненькое немного. Короче, вот если не брать омлетные устрицы, вот то, что мы здесь заказали, вот это все стоило 750 бат. Очень дешево. То есть на пятерых ужраться, в Абсурд. принципе.